Счет получается 4-1. Яська. Яська, 4-1, счет. Вытяну. Да, 4-1, последний батл. Так и игра. Просто надо пытать выиграть. Дивите, как у него там. Играй, играй. Команда, все максимально играй! нажимаем на лайки. Я говорю, играй. играй! Закрой рот, команда Х2. Четыре перчатки у тебя, братан, есть, да? Дядь, спасибо большое. Команда X2, X2, X2. Понял, 4-0, браво, спасибо большое. 4-0. Терпит, так терпит не то слово, братан. Релакс, Акерманин, спасибо я, большое. Спасибо. Александр, спасибо большое. Ребята, огромное спасибо вам за поддержку. Каждому из вас, за каждую розу, за каждый лайк, за каждый комментарий, за каждую, сука, подписку, за ваше присутствие я вам, блядь, благодарен. Вот отвечаю. Вот без пизды. Видит Бог, блядь. Благодарен каждому. Пуляем, боже. а ну, подивите, у нас есть перчатки? Старалась перчатки я, робити шоу. Перчатки у нас есть. Слышишь? Яся. Почему а. вот Тата 13, 13, 13 пишет мне в сообщениях, в комментариях? она раньше старалась ты шоу и контент, а зараз линится вопрос. Какого хуя ты перестала ебать? Какого хуя ты сидишь вообще ровно на жопе? Я не понимаю. Я не лінюся, я просто четвертий день переживаю за покупку дома. Причому тут це, у мене ні настрою нічого нема. Так а нахуя? Ти з хуйовим настроєм. Ну така я, такая, ну, така я. я така, нахуя ти сюди являєшся з плохим настроєнням. Чого я з поганим? Я хоч що розміюся. Все буде нормально скоро. Яс, виходи за мене. Да нахуй! <laughs> Чего ты? Чего ты? Яська. А ты, если Ой, что там что-то робишь, ты же за что-то переживаешь? Я каждый день за что-то переживаю. Ну, я кричу. Да, что? она, ребят, она реально расслабилась. Ну, а у меня Не великий долг. Я иду, потому что... Ну да потому что я иду, у меня долг, мне надо это, я за та переживаю, мне надо это, это, переезд, все, ты думаешь, моя на психику не это? Антидепрессанты, может? Я пью. Антидепрессанты, покажи мне Санта, покажи мне Санта, па, подари мне Санта, антидепрессанты. И Акерманец дарит мне... Команда, море спасибо большое тебе, дядя, души. Упадет сейчас подарок. Да, завтра у нас же шоу. Шоу будет с Васей. Какое шоу у вас завтра будет? Кохание на выживание. Здесь, в ТикТоке? Да. А как вы будете делать его? Не знаю, Вася там что-то будет предлагать. У Вася креативный, согласен. Босс, спасибо большое, мужик. Креативненький, креативненький. Это а я ему предложила. Да ясно, что ты там можешь блядь, предложить, нахуй, ну ебал, дримал, ну ты Левки, скажи, что это я ему предложила, Наху давай блядь, шоку, ты шок, ухаживание, выживание. Нахуй ты сейчас пришли? у Васьки хлеб отбираешь его, блядь, ты предложила, то есть Васька хуйня, по-твоему, че шо, блядь? Нет, Вы шеф, поняли, спасибо, что она зайка. То есть Васька тупой, ты хочешь, да чтобы Васька красиво, тупой? спасибо, красотка, спасибо! А, я понял. Это я, я ему предложила, то... блядь! То есть понял, то есть Васька бы без тебя не, не, не додумался, он тупой, правильно я понял? Я не кажу, он тупой, просто я ему не Нет, ну идеи а как? Предложила. Я это ты предложил, Это же не Васька придумал. То есть, ты сейчас говоришь на весь онлайн, что Васька тупой, правильно? Да, Вася тупой. Все, все, все. Юрчик, здорово, мужик. Все, вопрос, я понял. Я понял. Я понял. Я понял. Нихуе, ни ху... у вас Странные Спасибо. отношения, я бы даже так сказал, Ярослава. Странные у вас довольно отношения. Реально. Ну, мы не можем без друг друга, ты же бачишь. Да не бачу я, не бачу я. Да потому шо, что, ты, ты с утра. Ты переспала бы с с этим. Мульфар, здорово, ты переспала бы с этим, с Васькой. Ты что, дурак? Нет. Я одну... ну, если бы была возможность. Я... Уже... Нет, ну подожди, Нет. если бы вот не было того человечка, которого ты любишь, и вы так бы с ним бы с вместе, ну переспала бы с ним бы. Ну, честно. Как бы у меня молодого человека не было. Ну, конечно. Нет. Как это нет? Не гони. Ну, как это нет? То есть он урод, по твоим словам, да? То есть он да урод. Да не урод, но просто он для а, меня не креатив. То есть ты говоришь, ты ты с ним не спала, потому что он урод. Правильно я понял? То есть Вася да урод, по я понял. Ну, для... ну, он не урод, гарный. ну, гарный, для меня урод. Ну я неправильно тобі сказала, ну ти починаєш? Я тобі кажу в тому сенсі, що він мені не знаєш... Я понял. Я не кого не думаю. Браво! Акерманець, босс, браво, онлифаті, Оленка, ребят, спасибо большое. Лерешин, Ритуля, Таня, Маринка, спасибо. Я на тебе підписалась. 5-0. Спасибо, 0 Да хочешь, давай еще раз. ты хочешь играть? Только конкретно давай, чтобы было понимание, чтобы не так... Не, Вы, не знаю, что во что играли. Играть. А подожди, пока играем. Вы сейчас, ебать, заберете 16 винов, ебать. Давай еще пять. Еще пять? Ну давай, хули, хорошо сидим, правильно. -0. Слухай, 0. хорошо. Дивись, ты кажешь, да, что да, да. вас. Кстати, дивись, что мне сегодня подарили. О, неплохо, неплохо, неплохо. Я Но забрала посылку. Тебе показать, что такое... А? Что тебе показать, что такое... Тебе показать, что такое хорошие микрофоны. Тебе показать. Ну, я получила какие-то... Ты какой хуйнюй? Четыре батла и хорош. Четыре... Босс, понял, братан. Четыре батла и хорош. Хватит, ебать. Команда, у нас Уж сильно много на тебя мы времени тратим. Босс! Иди нахер! Смысл? смысле? Да иди сама, Яся! <свят> Чё ты, я не понимаю, ерепенишь свой мех? М? Чё ты ерепенишь ну, свой брошь, мех? Ну, потому я проиграю. Девки, ну, давайте постараемся. Ну, ну давайте всю гадюку, суку, выиграем. Кто ж тебе виноватый? А? Яся, дай мои очки. <реш> спасибо, Зайка, спасибо. Команда, у нас зараз з X3. Команда, всі максимально на Х3. Тапаємо, блять, тапаємо. Проходимо, дивимося. Щас я продивляюся, блядь. Ну неужели так сука тяжко потапати? Господи. поділіться за всіма ефіром, максимально поділіться. Ну, ну. Ну. Прикольный прикол. Что, ну? Так что ты, блядь, ты не сыпишься, А? А что, а да, вуса, блядь? Кто? В день вуса. Они, сука, хуёво лифт просто, понял? Браво, спасибо большое. А бороды? Чё ещё бороды не мае? Там вообще, короче, картинка была такая, что получается... Спасибо, вот команда X3, по чуть-чуть! Когда заказывали, там получается, керманец, братан, спасибо большое. Вот это вот хуйня, и он в плаще был на картинке. А по итогу пришла только вот эта вот хуйня, вот эта хуйня, кольца, типа, понял? И усы на кресле. Ну, такое, конечно. Ну, супер клей заклеивался. Да нема, братан. Слышишь? Я. А. Ну ти довго будеш виебуватися, і Сталкеру Сталки робити 100%. Босс, спасибо большое. 100% быть. Ти довго будеш выделываться? Насчет чого? Ну, да там. А германець, брата. Ой, Александр, ну, спасибо большое, Сань. — Да, блин, а ну посовету мені. Оце я рублю э, е, такий шаг для себе, да? А в мене в душі якась тривога. Що це означає? Как мне поступить правильно? Ну, это знаешь, как вот у меня знак был, ебать. Когда ты меня пригласил на день рождения, ебать, вот у меня была в душе, блядь, такая вот тревога какая-то, поняла? Вот, я тебе рассказываю. Ну, какая-то вот тревога была, вот что-то я думал, я вообще что-то я вот накручивался какой-то хуйней, понял? Не авария накручивал себя, а вот чем-то таким себя накручивал, знаешь? И вот по итогу шо, блядь, я поехал к тебе, нахуй. Разъебал, сука, свою машину, блядь, чтобы похавать на день рождения холодца с горчицей, блядь. Ну, нахуй оно мне надо! Ну нахуй оно мне надо было, Ёбаный рот, блядь, а? Ну вот такая у тебя хуйня. Ну, дай мне совет. Да я и буй, блядь, я не знаю. Ну шо, блядь. Ну я сможешь. Выйти, а ночью. Что сможешь? Ну, да зарубить. Да ну конечно, куда тебе деваться? А куда ж тебе деваться? М? Новое место всегда будет переживание. Ну да, ну типа. А в каком городе? В Кобыляках? В центре, да. В центре. Нихуевые перемены, ебать. С поля в центр. Ну просто понимаешь, я иду и я буду долларов, понимаешь? Шо-шо-шо? Ну я ось буду входить, я буду должна 6 тысяч долларов, понимаешь? Ну. Ну. такие них нахуй, не гони хули блядь, тебе что блядь. Тебя уже тебя уже не знать, уже осуждать, осуждать тебя точно уже не знаю. подачи такой э, пивроку пивроку. Акерма, пацаны, перчатки сыпет, парни, парни, перчатки сыпет море. Акерманец, спасибо большое тебе, Александр Антик от души. Босс, спасибо, браво, независимая куколка, кайфарик, димоха. И что теперь? Андрюха и Паша, спасибо большое вам. Три перчатки, перчатки сыпет, я ебать. ты именно перчаточница номер один на этой платформе, реально. Ну, серьезно, с тобой перчатки сыпет, как ни с кем. С Юлькой так перчатки не сыпали, как с тобой. Ну и что ты мне ну скажи так, ну, что надо... я уже шарик. Я в таком случае под, подбрасываю, ну я серьезно говорю, я в таком случае, когда вот у меня да и нет, я подбрасываю монетку. Ну, я под... я... Я, говорю, я подбрасываю монетку, а? А ну давай, питкину. Ну так и ты все равно понимаешь, если ты понимаешь... Это не тот случай, когда нужно подбрасывать монетку. Сейчас в любом случае, если тебе выпадет нет, ты же не будешь отказываться от хаты, блядь, покупать ее, понимаешь? Ты уже решила. Независимая, спасибо большое. Давай, як там сейчас. германия спасибо большое. Ну як там, дышайся. Вот когда я, например, перед со мной стоит выбор: и да, и нет. Я в то же время и хочу, и в то же время не хочу. Я подбрасываю монетку. И вот, например, три зубица это да, делай, цифра это нет, не делай. Хорошо, давай, три зуби встать, делай. Э, Цай. Подожди, о э, чём ну... мы говорим? Что в смысле дела? О чём мы говорим? О чём мы говорим? Ну, зробити мені великий шах у купівлі хати. Подожди, питання звучить по-другому. Покупат мені хату або не покупать? А, да. Ну і чи я витягну, чи не витягну? Нет, ну это, блядь, нет. Это решение. Вытянешь или не вытянешь, это не решение, Яся. Это Хорошо, не решение. давай, покупать это... мне, покупать мне или не покупать? Да, покупать или не покупать. Значит, трезубец покупать, цифра не покупать. Давай. Трезубец. Покупать, да? Ага. Все, видишь, значит покупай. Значит монетка вот распорядилась так. Мужик, значит, Попробуй, блядь, если второй раз попробуй. Ну это ты же начинаешь себе голову ебать. Я, начинаю, я называю это самоедство, блядь. Пятерка! Ну, теперь ебать, вот еби голову себе теперь два раза сильнее, блядь, чем ебало. Ну вот нахуя было, блядь, второй раз подкидывать. Босс, спасибо большое. Зачем надо было подкидывать второй раз, если первый, с первого раза все решено, блядь. И решено в твою пользу. Решено все в твою пользу, зачем было еще за себе ебать голову? Я не понимаю этого, блядь. Ну реально ебать, ребята, ну это пиздец. Ребят, огромное спасибо каждому из вас за поддержку, за каждый рост, за каждый лайк. Чат от души вам. <связать> скажи, ты скажи, что ты хочешь а сказать? Да, биль. Жекич. Акерманин, спасибо. Да, Жекич. Может, ты поедешь на другие смагания? А куда, братан? Не знаю. О, ну где-то если здесь будет по месту. Так, малого верни, <связать> блядь, ля разменялась на монету. Верни малого. Ты посмотри, да подарок я залетел, пошел вон, Женя. Ты что, на приколе? Верни малого. <связать> Вы видели? Вы видели, ребят? Ребят, концовочка, концовочка. Вы видели, как она шурнула малого ебать, из-за монетки, из-за подарка? Проебали вины. Босс, братан, не попал, мужик. У нас есть...